Вот, желательно вот это все поменять. Это тоже поменять можно. Вот, потом струны. Вот здесь вот, если возможно, тоже поменять. Воды. В общем, вот она гитара. Если возможно, все поменять, ремонтировать, было бы здорово. Вот эти части. В общем, такая вот гитара сегодня у меня. Значит, в моей мастерской. Гитара Precision Bass. Значит, это бренд Вестер. Вестер. Значит, до этого я не знал, что за Вестер такой. В общем, это прочитал в Википедии. Это, значит, корейские производители. Вот, а марка торговая, значит, американская. И пишут, что они сами свои гитары не выпускали, а заказывали в Корее для американского рынка. Вот, то есть, ну, отлично сделанная гитара. Вот, хорошая. Ну, так, за небольшим, то есть, как бы за небольшой кривизной, то есть, такая небольшая тут кривизна в накладке. Ну, это как бы просто чисто, как бы такой вот, больше декоративный недостаток, чем технический. Вот, что написано? Stage серия. Значит, Вестер. Ну, логотип по типу фендеровского сделан. Значит, 3 буквы совпадают. 2 Е и буква R. R. То есть Fender. А здесь Вестер. Ну, похоже, да. Но я видел на картинках, прям один в один сделано. И ну, здесь вот этого сегмента не хватает, кусочка фендеровского. Значит, и поэтому, и потому я в картинок таких вот, в картинке в гугле погуглил. Ну, там вот с такой башкой не нашел я. Вот, а обычно вот идут с такими головами. Вот, что еще здесь? Старые винтажные колки, вот видно, что штуки у них длинные, отличаются они вот этим. И то, что здесь вот на клепках, вот эти вот хлопковые, значит, бутоны, коробочки хлопка или клевер, то есть я не знаю, то есть что-то другое. В общем, бутоны, которые я иногда лепестками почему-то называю. Видно, что они вот такие винтажные, вот, и все что-то вот какими-то окислами покрыто. Ну, а хозяин, значит, из Кореи привез ее, говорит, мы ее, говорит, отдадим подростку, он будет у нас в церкви играть. Вот, надо, говорит, колки заменить. Так, ага, и еще бридж заменить. Вот, потому что он, видите, он ржавый. Вот, винтики ржавенькие, да, ну вот, видно, да, ржавенькие, я их уже выкрутил, вот, это они ржавенькие такие. Вот, заменить, говорит, струны там, вот это может быть заменить, не знаю, то есть, ну такие, что-то им все надо менять. А, ну вот ручки здесь нет, вот, точнее, крутилка есть, и вторая прокручивается. В общем, хорошая гитарка. Что я могу сказать про эту гитарку еще? Значит, с обратной стороны, ну, никаких серийных номеров тут нет. Вот, есть только наклейка. Наклейка, скорее всего, современная. Вот она вся светится. То есть это такая голографическая, прям у нее голографический такой вот эффект. И написано Old и Vintage Custom Guitar. Гутар, короче, гутарят. Вот, хороший кленовый гриф, такой ровненький, прям песня. Прям, смотрите, ровнёхонький. Волокна идут, прям как по линейке. Вот он. Идет. Прям, ну вот. Ну, не прелесть ли, смотрите, линия годовых колец просто прям ровная до самого конца.
Вот, хорошая накладочка, мощная такая, плотненькая. Ну, правда, вот метки не по фендеровской технологии. То есть у фендера они ставятся в серединку. То есть в это, в слияние, то есть центр в слиянии накладки и грифа. А здесь вывели ее в накладку. Ну да ладно, то есть это же не фендер. Вот, остальное все абсолютно идентично. Все размеры, все. В общем, я уже ее вскрыл. Ну хорошие нетронутые лады. Практически на ней не играли. То есть я вот смотрю, практически не играли. Вот здесь вот полиэтиленчик еще даже остался. Ну, она вот где-то лежала, видимо, долго. Может быть, тоже в цирке или где, я не знаю. Да, нет, ее купили просто. Короче, я вскрыл и разочаровался, честно говоря. Не, ну я ожидал, что там ржавая будет. Вот. Ну, что тут из разочарований? Ну, дешевые, конечно, потенциометры. 2 на 500 килоом. Значит, Б и здесь что? И здесь Б. Б. Так. Ну, немножко оторванная, потому что крутится, все прокручивается. Вот, все, в принципе, нетронутое. Ну, разочаровался-то я не в этом. Он, кстати, графитовая. Графитовая, это, смотрите, ребята, графитовая краска. Ну, это точно 80-х годов гитара. Примерно моя ровесница. Ну, в смысле, ровесница моей Ямахи. Вот. А самое разочарование, вот. Вот, смотрите, видите? Что видите? А видно, что вот фанера, корпус-то из фанеры сделан. Вот те вот сюрприз. Корпус из фанеры. Ну вот. Ну, правда, фанерка. Фанерка-то, фанерка. Не такая, как у нас березовая. Вот, эта фанерка сделана из пород красного дерева. И поэтому она достаточно звонкая. То есть гитары сделаны из нее, в принципе, звучат даже неплохо. Ну, а молодежь-то вообще скажет, да дерево вообще не влияет, короче, на звук гитары. Вон, я на ютубе видел, там чувак из ДСП на гитаре играет, и там разницы вообще никакой нет. Ну, короче, что таким сказать. Но если они играют на дисторшене, то там, в принципе, в этом пердеже разница-то, она практически неуловима. Вот, звучать будет и как из ДСП, и как не из ДСП. В общем, из фанеры, из любой, значит. Но такие фокусы с бас-гитарами не проканывают. То есть, если бас-гитара либо звучит, короче, либо не звучит. Можно там, конечно, накрутить там звука, как они думают. Но если она не способна будет выдавать сама по себе в пассивном состоянии звук, вот, не из-за того, что там у нее датчики плохие там или еще что-то, а просто если корпус, так, ну вот, в принципе, вот такая вот гитарка. Ладно, заменю потенциометры, подкручу анкер чуть-чуть, вот, и ну это уже посмотрим. А я что-то думал грешным делом, что она из ольхи сделана, вот, и что будет звучать она классно. Даже подумал, они приобрести ли мне такую
у них. Вот. Но из фанеры мне гитара не нужна. Так что надо почистить, от ржавчины заменить 2 потенциометра, там колочки почистить. Ну и все, пусть играют подростки. Наклейками облепят ее, если им церковь позволит это делать. Вот. Наклейки, наклейки. Баптисты однажды приехали ко мне, привезли гитару. Что за гитара была? Ну, типа SG была гитара. Да, типа SG или даже SG была, но не Fender. Ну, какая-то, значит, это китайская, наверное. И они говорят, а можно, говорит, вот эти вот рога, говорит, можете, говорит, спилить их, вот, как-то вот закруглить или здесь, в общем, как-то это добавить, тут чем-то это. Я говорю, нафига? Ну, не нравится нам, что вот они, рога прям, вот это вот, как бы, вот, рога нам не нужны, то есть рога, то есть это вот рога не нужны нам. Что-то типа Бесовского там в рогах видят. Вот такие вот, вроде люди взрослые. Я говорю, если вы спилите сами эти рога, я говорю, вот я ничего не буду портить гитару. А если вы, говорю, спилите, то я потом в ремонт даже можете не приносить мне. Принципиально не буду делать ничего. Вот. Ну, не знаю, пока не несут. Судьбу той гитары не знаю. Спилили ей рога или нет. Говорит, тут спили, тут зашпатлевай, там что-нибудь это. Ну, в общем, такие. Вот такие они, верующие-то. Вот видите, они. У них свои, в общем, прибамбасы есть. На религиозной почве. Сдвижки, подвижки. Все. Чиню.